Всем привет, ребята, вы на канале. Сегодня мы будем играть в полетель. Я буду сказать, ключик нашел. Да. Нужно выбираться отсюда. Выбираться отсюда. О, боже. Я пока нет, походу. О, нет. Нужно поискать. Может быть, я что-то найду. О, молоток. Молоток можно разбить. О, рыбка. 1,20. Молотком. Что находится? Может Так, дама уже прошла. Что мне делать? Что с... Почему? Номер 9. Наверное, от этого. Это что? Нужна изолента. Что тут делать надо? Что? Еще. Мне нужно хотя бы пошулить, я не знаю. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Иди сюда, где ты там? Да? А вот тут. Что? А? Так, погоди-ка. Ничего не было, я ничего не делал. Что-то здесь не Что так. не так? Видимо, показалось. О. Что это за зверюшка? А, это ловушка. Или стоит? А какой пин-код? 9 5 3 Так, 9 5 Нет, нет. Какого черта? Использовать подсказку. Извини, как ты заработал на эту машину? WhatsApp, садись. Садись, дружище, покажу. Серьезно, WhatsApp?
Все очень просто, да. Запускаешь платформу WhatsApp, бот автоматически заключает. Все. У меня все произошло быстрее. А я выключу. Надеюсь, что да. Иначе у меня конец. А, я мог сейчас проиграть. А? Что? Так, погоди-ка. Что-то здесь не Что так. Я ничего не делаю. Что? Видимо, показалось. Спасибо. Повезло. Так. Дверь открыта. О. Твою же мать! Что это за шум? Какого? Что? Что можно сделать? Ой, блин, я время тяну. Просто. Я сейчас мог только что. О, случайно открыл. А? Так, сейчас. погоди-ка. Что-то здесь не так. Что так? Уходи. Видимо, показалось. А, ничего не заметил. Так, болторез. То есть болты откручивать. О, рыбка. Это винты. Где-нибудь должна быть рыбка. Так. Ресурс. Рукоятка. Я понял, для чего это. Да. Ключ. Гаечный. Этим я смогу что-нибудь сделать. Нет, этим точно нельзя. Это было понятно. Так. А, вот. Так, болторезом это. Так, часть руки. А что мне сделать надо-то? Я не знаю. Но жёстко. Только что я могу открутить это. О, гвоздодер. Рыбки нет, окей. Гвоздодером что я могу сделать? Я понял. Вот. Ставим обратно. Кирка. Нет, Что это за шум? Ничего. Шум да шум. Что тебе надо? А, нет питания. Новый видосик. Сейчас не удалили. Кстати, это чисто канал такой. Ты мне ничего не сделаешь. О, он пришел с чем-то. Надо заглянуть туда. А? А почему он сразу... Так, погоди-ка. Я что, забыл дверь? Что-то здесь не Ты так. закрыл дверь? Видимо, Я показалось. закрыл. Мне страшно было, что я не закрыл. Так. А! Это кто? Ты кто?
Ну, страшно стало как-то. Аж не по себе. Может, ну его нафиг там. Так, ну что, рычаг, все. Можно делать вот так вот. Рычаг. Далее. Твою же мать! Какого черта? Кова. Блин. Походу, тут поднимается лифт. А я поставил там вот это. Я смогу пройти, похоже. Только главное успеть. Я реально... Давай, давай, быстрее! Быстрее, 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 быстрее. Пожалуйста. Не страшно. А ну живо открывай дверь. Нет, я тебя не открою. Где начал-то? Я тебя не знаю. Быстрее. Все. Быстрее, не сможешь. Догонишь. Вот. Ага! Где ты, черт возьми? Ого, я прорушил. Это я не запомнил. Все, за 11 минут 12 секунд. Так, ну и конечно же, всем пока-пока-пока, пока. И большого-большого кабана.